Отметили этот праздник здесь. Сейчас пойдем прыгать через костер, ходить по углям, ну еще что-то волшебное. Ух ты! Сейчас мы будем зажигать огромный костер! Сюда все! Пойдемте в хоровод! Волшебный процесс! У нас там маленький костерчик горел. Волшебство начинается! Мам, я наконец-то хочу посмотреть побыстрее мегащенские могучие лапы. Что-то там внутри, надо палочку попробовать. Давайте тогда в хороводе, что ли? Где папа? Сгорелся, через которым потом будем прыгать и ходить по углям. Сейчас у нас проходят тут игры хороводные. Пойдем играть. Кошек-мышек. Картошка куда ты делась? Она здесь была, но ее еще здесь нет. Наверное, сгорела. Да нет, вы просто прошли. Они тут видели, что это? Они хотят надеяться. Ее просто... Да. Мы сейчас танцевали разные купальские танцы. Теперь у нас мужчины первыми пошли купаться. Вот уже мужчина, который искупался. Я пошла переоделась, чтобы было удобно прыгать через костер. Сейчас мы через этот костер будем прыгать, после того, как девушки искупаются. Сейчас у нас 2 костра. Ой, там пойдем другой костер посмотрим. Тут мамочки кормят деток, семьи сидят, ждут, пока мужчины искупаются. Да, надо уже подбрасывать. Девочки, купаться! Ура! Я тоже иду купаться! Вот мы искупались, было так круто, так весело. Прыгали 3 раза, надо было нырнуть с головой. Вот сейчас сидим, греемся в кострах. Ой, народ. Хотела показать, как народ танцует вокруг. Волшебная музыка. О, что у меня тут? Оказывается. Смотрите, костер какой. Костер готовят. Мальчики готовят, разгребают. Вон еще 3 зажгли. Вот мы тут все собрались. Леша. Все ждем. Девчонки. Красоту наводим, да? После купания. Ирочка. Давай я снимаю! Леша, прыгай! Леша! Снимаю! Молодец! Все там подогрело! Давай еще раз! Стерла? Ну что, фоткаешь? Пытаюсь, Алена. Давай, смотри, сейчас я пойду прыгать. Крыселях вынесу. Как думаешь, Прыгай через костер! С той стороны! Я тоже хочу вдвоем прыгать. Давай! Давай! Молодец! Иди сюда! Мы с папой сейчас прыгнем, а ты снимай. Снимай, она уже снимает. Идем скорее. Видела меня? Нет, не получилось. Готово. Круто! О, пробежались по углам. Так, пробежались.
Я тоже сейчас пробежала. Лёшка, давай сюда. 20 раз уже тут пробежалась по углям. Первый раз у меня такой крутой опыт. Лёша побежал. Тык-тык-тык-тык-тык. Кто-то тык-тык-тык-тык-тык. Ничего не видно, но кто-то бегает. Лёша, на теперь я. Только тут ничего не видать, ну... Так. Будем знать, что это ты. Конечно. Искорки всегда видно. Ой, так включите фонарик-то, ничего же не видно. Во, тогда давай. Да там не видно ничего, кроме ваших пяток. Давай, давай, Лёша, давай. Беги. Лёша. Пыль по полю летит. Крутышки. Сейчас, прямо сейчас я отпускаю все, что мешало мне счастливой быть. Прямо сейчас я разрешаю источником через меня творить. Ох, начинается рассвет, туман. Мы все сидим у костра, пели песни, играем. Вот костры уже потухли, там, где мы бегали. Вот тут спят на ковриках, а тут сынулик мой спит. Ребята играют. Осталась в небе одна звезда. И скоро солнце.